Міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков вручив ключі від спеціально обладнаних автомобілів марки «Нива» та УАЗ представникам 12 установ природно заповідного фонду, придбаних за рахунок коштів Державного фонду охорони навколишнього природного середовища. В цьому році ми приобрели 12 автомобілів, котрі ми зараз вручимо вам ключі. И в 2014 году эта работа будет продолжаться. У нас в поручении президента стоит задача, чтобы обновить парк и снабдить, чтобы все наши установы природно-заповедного фонда были оснащены современными лесопатрульными автомобилями, для того, чтобы вы могли лучше, качественнее выполнять свою работу, нести свою службу на благо Родины, на благо развития природно-заповедного фонда. Ну и пользуясь случаем, хочу поздравить вас, семьи, коллективы с наступающими праздниками, пожелать вам всего самого наилучшего, такой же плодотворной работы, всего-всего самого хорошего. Ну, а теперь давайте перейдем уже, скажем так, к самой приятной торжественной части. Я, и вообще, наверное, вот кто из вас помнит, когда последний раз новый автомобиль поступал? Виктору Сувееву. Никто не помнит этого. Да. Ну вот, я надеюсь, что мы, мы это начали, мы это продолжим, и мы это закончим. Работайте. Да, это ленточка. Да, Праздничное да, да. Поздравляем, поздравляем. Работайте. Працівники Природозаповідного фонду України щиро вдячні вам за такий передноворічний дарунок. Впевнені в тому, що вся ця автомобільна техніка буде використана з користю для Природозаповідного фонду нашої держави, який є чи не найбільшим багатством нашої держави і цілої планети. Ну, нам ще розвивати його. Выходил. Спасибо. Спасибо вам, да.